проектной деятельности библиотек. Мы построим с вами так наше общение. Я немножечко сделаю обзор благотворительных фондов, организаций, конкурсных грантов, грантовых конкурсов, простите, от волнения я уже запуталась. А потом постараюсь ответить на вопросы, если они у вас вдруг возникнут. Вот, так что мы можем, наверное, начинать. Вы готовы? Да. Включаем презентацию. Итак, дорогие коллеги, ну, что такое гранты, вы, я полагаю, все знаете. Конечно, я все равно вывела это определение. Грант – это субсидии на поддержку малых инновационных компаний, предоставляется, как правило, однократно на безвозмездной, безвозвратной основе, но с последующим отчетом об их использовании. И чаще всего еще одно условие – это долевое финансирование целевых расходов грантополучателей. С помощью грантов оказывается необходима поддержка тем проектам, которые не являются прибыльными, но тем не менее они важны для общества, либо для общества в целом, либо для региона, города, либо даже учреждения. То есть, когда нам есть предложить что-то полезное обществу, когда рождается значимый проект, то не хватает совсем малого для его воплощения – финансов. Тогда вот мы прибегаем к помощи организаций, которые выделяют средства на общественно полезные затеи. Это может быть и специально созданные фонды, грантовые конкурсы или финансирование отдельных проектов, если их суть созвучна направлению благотворительной деятельности. Такой факт. Больше всего в России помогают социально незащищенным группам. На втором месте поддержка образования и на третьем культура и искусство. Всего в России зарегистрировано более 2500 благотворительных фондов, но грантовых дающих, донорских таких, около 500. Ну, если учесть еще, что не все соответствуют нашим условиям, то их круг значительно сужается. Для того, чтобы найти гранты, мы обычно используем сайты-агрегаторы. Они собирают информацию об объявленных грантовых конкурсах и организациях. Всем известен такой сайт, как «Все конкурсы». Он предлагает информацию о разнообразных объявляемых в России творческих конкурсах, также стипендиях, стажировках и, конечно же, грантах. В новостях на главной странице сайта всегда объявляется по степени актуальности все эти мероприятия, то есть до того времени, пока не заканчивается прием заявок. К сожалению, по сайту не предусмотрен поиск, но можно ориентироваться на предлагаемое в левостороннем меню рубрики. Вот вы видите у себя на экране. Не так давно, в 2017 году, был создан новый портал «Культура. Гранты России». Он создан Роскультпроектом и Министерством культуры Российской Федерации. Это сайт, который собирает всю информацию о грантодающих организациях, грантовых конкурсах самого разного уровня именно в области культуры и искусства. В этом году на сайте информация о 264 грантодателях, которые размещают свою поддержку. Ну и вот видите вы, больше чем 2 миллиарда рублей финансирования по актуальным проблемам. Работает сайт пока еще в тестовом режиме, но очень быстро совершенствуется. Вот буквально за год, который я не входила в него, заметно улучшился его функционал. Здесь возможен поиск, отбор грантов по таким наиболее популярным параметрам, по именованиям, ключевым словам, по сроку подачи, по сумме гранта и, кроме того, по другим критериям, так называемый расширенный поиск. Вы видите все эти критерии и фильтры у себя на экране. Хочу обратить ваше внимание также на пару разделов сайта. Вот такой раздел, он так называется, страница «Полезная информация». Помимо всевозможной полезной информации, здесь еще рассматривается процедура подачи заявок на грант и типичные ошибки, которые допускают соискатели грантовых конкурсов.
Весьма полезна и интересна, на мой взгляд, страничка, которая называется «Видеогалерея». Здесь представлены интервью с грантодателями и вебинары, которые я бы вам очень рекомендовала бы послушать. Вот интервью, видите, здесь такие известные фонды, как фонд Владимира Потанина, Елена Геннадия Тимченко, «Искусство, наука, спорт», «Росмолодежь» и гранты. Вот, к примеру, я смотрела сама эти вебинары, меня поразило. Даже команду при написании заявки на грант нужно уметь презентовать. То есть если экспертная оценка, если тот, кто ваш грант проверяет, эксперт, он дает оценку вашему составу, то есть кто будет исполнять ваш проект. В России единственное, пожалуй, объединение ассоциация фондов и компаний, которые системно занимаются благотворительной деятельностью, называется она «Форум доноров». На сайте предлагается информация о каждом из участников, какие проекты или разработки они готовы поддержать и всевозможные условия. Среди участников крупные инвестиционные компании, благотворительные фонды. И надо иметь в виду, что мы, конечно, можем к ним обратиться, но многие со сторонними заявками не работают и грантовых конкурсов не объявляют. То есть для нас это бывает не вариант. Вот в целом, когда ищешь какую-то информацию о фондах, оказывается, что вроде бы их немало. Но начинаешь изучать, и оказывается, что многие организации, они либо являются просто донорами различных программ, конкурсов и фондов, либо осуществляют собственные благотворительные проекты, либо поддерживают только значимые проекты международного и федерального уровня, либо оказывают адресную помощь нуждающимся, там, больным детям, ветеранам и так далее. Либо замечательно отвечают нашим запросам, но самое обидное, Республика Коми не включена в географию данного грантового конкурса или не является регионом присутствия грантодающей компании. Так, например, великолепные конкурсы объявляет фонд Михаила Прохорова, но на республику нашу они не распространяются. А фонд Михаила Потанина предлагает великолепные программы для музеев. Но фонд не готов работать с библиотеками обычными, работает только с теми библиотеками, в структуре которых официально есть музей. Итак, где же можно найти денежку для своего проекта? Минусная остановочка. Что такое? Что происходит? Небольшие технические проблемы. Они меня не слышали? Да. С этого момента? Нет, слышали. Так, дальше. Так, все вы знаете, что библиотеки имеют шанс получить как государственную поддержку на федеральном и региональном уровне, так и поддержку различных благотворительных фондов и организаций. Государственная поддержка культурных проектов осуществляется и на конкурсной основе, и в виде субсидий. Это премии правительства Российской Федерации в области культуры, но там больше, конечно, это область литературы и искусства, и гранты президента Российской Федерации для поддержки творческих проектов, в том числе в библиотечном деле. На конкурс могут представлять свои проекты некоммерческие организации, предусматривающие деятельность по множеству направлений. Вот здесь как раз очень ценно партнерство библиотеки с некоммерческими организациями, ибо библиотека может выступать как партнер НКО и на свой проект, который она может осуществить, получить грант. За 2017-2018 годы фондом президентских грантов поддержано 48 проектов из Республики Коми. В 2018 году наша библиотека также получила грант на проект «Регион умников». Проект был подготовлен от некоммерческого партнерства корпорации библиотек Чукора, и, возможно, вы о нем слышали. Если коротко, «Регион умников» – это открытая площадка для общения, поддержки и развития талантливой молодежи республики и включает в себя комплекс обучающих мероприятий для молодежи, которые повышают интерес к интеллектуальному творчеству и предпринимательству, и, собственно, проведение конкурсов. Это предпринимательство без границ,
и международный конкурс «Школьный патент. Шаг в будущее». Из победителей будет сформирован реестр талантливой молодежи на «Легион умников». Второй проект, который получил поддержку в 347 тысяч, это проект юношеской библиотеки и общественная организация по развитию молодежных инициатив «Новое дело». Проект называется «Гвоздиня. Мастерская в библиотеке». Направлено на то, чтобы в библиотеке создать особую зону, где будет находиться современная техника, 3D-принтер, 3D-ручки, термопресс, оборудование для создания деревянных игрушек, пазлов и другое. Такие популярные сейчас мастерские, которые открываются в российских библиотеках. И в этой зоне можно поэкспериментировать, создавать какие-то уникальные творческие модели с помощью этой умной техники и так далее. Подробнее об этом проекте вы можете посмотреть, познакомиться на сайте юношеской библиотеки и на сайте фонда президентских грантов. Ссылочки я вам кинула. Фонд президентских грантов принимает заявки 2 раза в год. На первый конкурс в этом году прием заявок уже завершен. Подать можно будет следующие заявочки с 10 июня по 31 июля. Это второй конкурс 2019 года. И с 14 октября по 25 ноября на первый конкурс уже 2020 года. Хочу обратить опять-таки ваше внимание на полезную информацию. На сайте президентских грантов в 2019 году проводилась, размещена запись семинара, которую проводил генеральный директор фонда Илья Чукалин. Он рассказал, как будут проводиться конкурсы президентских грантов в 2019 году и как подготовить для участия в них хороший проект. Кому интересно, рекомендую обратиться к видеозаписям. Вы ссылочку тоже видите у себя на экране. Кроме того, есть раздел онлайн-курсы. Здесь можно бесплатно просмотреть курсы-видеоуроки по темам: социальное проектирование от идеи до президентского гранта, как влияют ошибки в заявке на оценку проекта по критериям, как доработать социальный проект для победы в конкурсе. Я хочу сказать, что вот эту информацию полезную, которую вы почерпнете из видеоуроков, можно использовать при подготовке проектов независимо от того, какого грантодателя вы выберете. В регионах России, продолжаем мы с вами, в регионах России существуют свои региональные программы развития культуры и свои гранты. В Республике Коми это гранты главы Республики Коми в области культуры и искусства по направлению библиотечное и музейное дело. Останавливаться подробно не буду, вы все условия знаете, я полагаю. Хочу сказать только, что в 2018 году у нас гранты получили 6 библиотек региона, в том числе 4 муниципальные. 2 гранта получила наша библиотека Нижнеграды. Это грант на межмуниципальную акцию по продвижению книги чтения «Большая книга в супермаркете» и «Время героев. Интерактивная мифологическая карта Республики Коми», которая уже у нас на сайте находится. Библиотека имени Брайля получила также грант под проект «Республика Коми» в формате ТИФа. И 4 муниципальные библиотеки, вы видите, Прилузская, Кавкировская, Сыктывкарская и Учинская библиотеки получили гранты под свои проекты. Подробнее вы можете, думаю, связаться с ними, посмотреть на сайтах. Итак, благотворительные фонды и организации. Начну, наверное, с полюбившегося специалистам культуры конкурса малых грантов «Северная мозаика». Он проводится с 2017 года по инициативе при поддержке Ольги Викторовны Севастьяновой, депутата Госдумы. И гранты выделяются на развитие культурных инициатив городов и районов имени Республики Коми. Конкурс проводится уже 3-й раз, ежегодный он, и традиционно охватывает 5 культурных направлений. Это библиотечное дело, клубное, музейное, творческие коллективы и прикладное творчество. На один грант приходится около 100 тысяч рублей. Каждый год заявляется общее тематическое направление. Так, например, в 2018 году популяризировали и поддерживали семейные ценности и традиции. В этом году конкурсный отбор направлен на вовлечение жителей в проекты по использованию дворовых и прилегающих территорий. Полезное использование. И проходил он под рабочим названием «А у нас во дворе». И вот видите, активное развитие отдыха, библиотека у нас во дворе в том числе.
Хочу сказать, что в 17-18 годах победителями становились по 5 библиотек. Вы видите их на слайде. Благотворительный фонд «Лукойл» проводит ежегодные грантовые конкурсы на территориях своего присутствия, в том числе на территории нашей республики. В конкурсе могут участвовать как некоммерческие государственные организации, так и бюджетные организации и органы местного самоуправления. Вот в этом году был объявлен 15-й уже конкурс, дедлайн его 31 мая, то есть с 1 марта до конца мая принимаются заявки. Номинации вы видите тоже. Софинансирование в этом конкурсе должно составлять не менее 30%. В прошлом году, в 2018-м, победителями конкурса в 2 номинациях были библиотеки Усинского, Уцилимского и Ижинского района. Вот первый проект Усинской библиотеки назывался он «Кубр-2019». Это проведение первого городского турнира по спид-кубингу. Я была сама очень удивлена, оказывается, спид-куберы – это те, кто соревнуются в умении быстро собирать кубик Рубика и прочие головоломки. И вот год назад на базе Центральной библиотеки Усинска открылся клуб спид-кубинга, это была идея мальчишек-читателей, и затем родилась идея провести соревнования городские. Но так как был поддержан грантом Лукойла, эта идея, а затем клуб вступил в междурегиональную организацию Федерация спид-кубинга, если такая оказывается, и благодаря этому получил право уже на всероссийские соревнования уже всероссийского уровня. Так, проект стал победителем в номинации «Молодежные инициативы», а вот в номинации «Духовность и культура» 2 схожих проекта – это Уцилимская ЦБС, библиотека Новоборская и Нешабожская библиотека-филиал Ижинская ЦБС. В принципе, главной целью проекта является обновление библиотек. Но вот Центр досуга вдохновения – это открытие на базе библиотека Центра вдохновения, который послужит организации досуга детей и взрослых, чтобы в комфортных условиях, значит, мы могли проводить мастер-классы, различные мероприятия, чтобы происходило такое общение жителей. И сейчас в библиотеке полным ходом идет ремонт, судя по отчетам у них в ВКонтакте. Ижинский проект «Уютное чтение» направлен на привлечение детей села Нешабош в библиотеку, и затевался проект для обновления читального зала, что и произошло уже в апреле месяце. О победителях грантовых конкурсов «Лукойл» с 2012 года вы можете посмотреть на сайте грантодателей, ссылочку вам тоже оставляю. Начиная с 2017 года в конкурсах «Лукойла» стали побеждать организации Печоры и Печорского района. Правда, о библиотеках я информации не нашла. Если еще не получалось, то, значит, похоже, у вас все впереди. Следующий фонд, всем тоже известный, в представлении не нуждается, благотворительный фонд Елены и Геннадия Тимченко. Крупнейший семейный фонд в России, деятельность его направлена на поддержку активного долголетия, развитие непрофессионального детского спорта, помощь приемным семьям и детям и развитие регионов России средствами культуры, куда, собственно, и входит конкурс «Культурная мозаика малых городов и сел». Этот масштабный проект проводится с 2014 года. О нем вы прекрасно знаете. За это время было подано более 4000 заявок, и 327 проектов из 65 регионов получили поддержку. Это самые разнообразные проекты: гастрономические, музыкальные, и ландшафтные фестивали, театральные гастроли, открытые чтения, образовательные программы и так далее. Конкурс, второй конкурс фонда «Активное поколение». Направлен он целью поддержка гражданских инициатив, улучшающих качество жизни людей пожилого возраста. Особенно это актуально для жителей малых городов и сел, где больше половины местного населения уже возрастное. Приоритеты финансирования вы видите на экране, и региональным партнером этого конкурса является благотворительный фонд «Добрый город Петербург». Как видно из названия, деятельность этого фонда направлена на улучшение жизни петербуржцев. Но, как вы понимаете, донорские организации взаимодействуют между собой в разных направлениях, становятся партнерами, в том числе в проведении грантовых конкурсов.
Именно фонд «Добрый город Петербург» администрирует конкурс «Активное поколение» на территории 2 округов и в том числе на территории Республики Коми. Для организации выделяются гранты до 150 тысяч рублей, для инициативных групп до 30. Одним из победителей конкурса, прием заявок, видите, это весна до 15 мая. Одним из победителей конкурса стала тоже наша библиотека, проект «Песенный камертон». В задачах проекта организация центра, где бы собиралась информация о музыкальном национальном искусстве Республики Коми и создание группы в соцсетях Центра музыкального наследия имени Осипова, первого коми-композитора. Кроме того, создание творческой среды для музыкантов, исполнителей – это 4 музыкально-просветительные программы, выпуск библиографического указателя и его распространение. Проект сейчас в активной реализации, завершится он в декабре месяце. Второй победитель из наших библиотек – это Пажгинская модельная библиотека Сыктывдинска ЦБС с проектом «Легенды Пажги. Перезагрузка». Он получил больше 85 тысяч рублей. Полагаю, этот проект связан с туризмом, точнее не могу сказать. Фонд «Русский мир». Создан он был по указу президента в 2007 году и поддерживает проекты, которые направлены на популяризацию русского языка и поддержку его изучения. Но когда я смотрела интервью исполнительного директора Владимира Кочина и следуя за основных задач фонда, вот жестких границ все-таки нет. Рассмотрены могут быть проекты общественных организаций и государственных учреждений, которые связаны и с популяризацией русского языка, и с обучением, и с литературой, с культурой, с исследованием истории и современности России. Поддерживаются усилия по сохранению рукописного наследия России. Если вы на официальный сайт зайдете, то увидите, какие разнообразные проекты, которые Россию популяризируют, осуществляет сам фонд. Заявки на грант принимаются 2 раза в год, так называемые весенние и осенние сессии. Поэтому вы тоже можете попытаться, время как бы есть. В последние годы мне не раз встречались вообще примеры грантовой поддержки библиотечных проектов, которые связаны с работой с мигрантами. И как раз основные задачи этих проектов как раз обучение русскому языку и культуре России, чтобы иностранцы, люди приезжие могли как-то ужиться в России, адаптироваться к нашей жизни. Такие проекты поддерживались, я знаю, в частности, фондом Михаила Прохорова, но, полагаю, можно обратиться и в фонд «Русский мир» как раз очень даже. Следующий фонд, который бы я хотела вам показать, это благотворительный фонд «Ренова». Культура, искусство, наука и образование – это основные направления работы фонда. И, кроме того, фонд сосредоточен на реализации программ в сфере развития институтов гражданского общества и местного самоуправления, здравоохранения, спорта, экологии и духовного развития. В 2016 году между правительством Республики нашей и группой компании «Ренова» было заключено соглашение о сотрудничестве. И в его рамках ежегодно определяется перечень мероприятий в сфере образования, социальной защиты и культуры, которые планируются к реализации в текущем году. Ну, там это и такие масштабные мероприятия поддерживаются, там праздник для выпускников «Облака», День оленевода в Воркуте, Северный культурный форум, стажировку музейных работников и так далее. На сайте заявлено, что выбор благополучателей происходит в рамках проведения грантовых конкурсов и в соответствии с приоритетами реализуемых проектов и программ. Если честно, я пока не нашла конкурса фонда, чтобы они подходили нам в нашей сфере в ближайшей перспективе. Те, которые проходили, либо они не общероссийские, они региональные, либо такой достаточно узконаправленный. Полагаю, что стоит попытаться направить проекты на поддержку просто созвучной по направлениям работы фонда. Фонд поддержки гуманитарных просветительских инициатив с соработничеством поддерживает проекты, которые направлены на развитие культурного и духовного развития личности, на предотвращение религиозных, национальных и социальных конфликтов, на сохранение и защиту самобытности, культуры и языков традиций народов России.
Благодаря его поддержке существует программа «Православная инициатива», и на сайте, на базе этого фонда существует интернет-платформа коллективного финансирования проекта, которая называется «Начинание». Ну, по поводу интернет-платформы. Любой желающий может оставить здесь заявку на финансирование своего проекта и либо сам поддержать понравившийся проект денежкой. Можно свой проект разместить и надеяться на то, что он соберет требуемую сумму. Здесь видны результаты по всем проектам, на какой стадии, сколько процентов профинансирован уже, завершен он, либо не получил поддержки. Конкурс «Православная инициатива» – это такая международная грантовая программа и, собственно, включает в себя 3 конкурса. Это ежегодный открытый конкурс «Православная инициатива», конкурс малых грантов и региональные конкурсы. В этом году объявлялся конкурс малых грантов, мы говорим по-русски, но уже прием заявок завершен был в марте. Сейчас идут региональные конкурсы, объявляются, а вот информацию о ежегодном международном конкурсе на 2019-2020 год пока не было. Будем ждать. Потому в рамках конкурса 17-18 годов среди 289 победителей из библиотек получили гранты 35. Причем 33 где-то из сферы культуры. Все гранты, соответственно, были направлены на духовно-нравственное патриотическое воспитание, и 3 проекта были от библиотек Республики Коми. Наша библиотека с интерактивной передвижной выставкой размышлением «Святые новомученики земли Коми». Проект уже в действии сейчас, и выставка отправляется по муниципальным библиотекам. Удырская ЦБС представила проект «Духовное наследие земли Удырской». У них интересный проект привлечения населения к поисково-исследовательской работе в истории Коми края и традициям православия. Также волонтерская деятельность по сохранению церквей и святынь, предусмотрены экспедиции по святым местам, творческие мастерские, создание мультфильма «Святыни земли Вашкинской», электронный путеводитель «Наследие век живой». В общем, очень интересный проект. Православный кукольный театр «Колокольчик» – это проект села Икс и Твердинской библиотеки. Здесь приобщение детей младших к православным знаниям через кукольный театр. Здесь и продвижение православной литературы, и показ спектакля, и творческая лаборатория предполагается сказок «Мудрые уроки». Кроме того, множество проектов библиотек получили грантовую поддержку в этом конкурсе, и в основном это проекты направлены на создание духовно-просветительских центров, либо каких-то объединений при библиотеках разных форматов, и также интерактивные туристические маршруты по святым местам тоже стали популярность приобретать и вот выигрывают эти проекты. Ну и кроме того, социально незащищенные слои населения, работа с ними также поддерживается грантами. Например, проект Тамбов вообще направлен на работу с заключенными. Ежегодный конкурс социально значимых проектов в области гражданской активности сейчас объявила Общественная палата Российской Федерации, он ежегодный. Подать заявку может любой гражданин России, который руководит уже действующим социальным проектом. Вот, помимо всевозможных почестей, победитель получает 200 тысяч рублей, и заявки приходятся на лето с 12 июня по 26 августа. Проект должен быть уже действующий, социально направлен на улучшение жизни людей. Номинации у вас на экране, вы можете посмотреть. Возможно, у вас уже есть что-то или зреет какой-то проект, который подойдет под одну из этих номинаций. Вот, напоминаю, время объявления конкурса уже скоро, 12 июня. Следующий фонд – это благотворительный фонд «Созидание». Фонд работает с 2001 года, оказывает помощь и детским домам, и приютам, и интернатам, больницам, а также людям, которые находятся на лечении в клиниках. Фонд сам приобретает и контролирует необходимые вещи от платьев, кубиков до медицинского оборудования и техники. Но в то же время на постоянной основе он поддерживает театральные кружки, малообеспеченные семьи и сельские библиотеки в различных регионах России. Конкурсы объявляются такие.
Программа «Читающая Россия», в ее рамках проводится грантовый конкурс одноименный. Приглашаются к участию публичные библиотеки в населенных пунктах до 10 тысяч жителей, в небольших. В 2019 году этот конкурс еще не был объявлен, но прием заявок в 2018 году был до ноября месяца. То есть конкурс объявляется во второй половине года, поэтому я вам рекомендую за ним следить. Программа состоит из нескольких номинаций, из нескольких конкурсов. Они каждый год меняются. Вот в 2018 году библиотекам можно было поучаствовать, например, в конкурсе «Лучшие мероприятия года». Там нужно было рассказать о самом значимом мероприятии, которое вы планируете провести в будущем году. Чему оно посвящено, как будет строиться сценарий проведения, какова цель, и могли получить под это 50 тысяч рублей. Следующие «Я книжный герой» и «Год юбилеев» – это конкурсы для читателей. В одном автор мог рассказать о том, как бы он себя вел, если бы был героем любимой книги. Второй был посвящен классической литературе. И для детишек тоже они проводят конкурсы, но там уже чисто приз. Ежегодный конкурс «Сокровища большой страны» грантовый, он проводится ежегодно весной, но вот в 2019 году почему-то не объявлялся. Может быть, будет позже, не могу сказать. В 2018 году он был направлен на поддержку центров культуры, спорта и досуга для населения, опять-таки, небольших населенных пунктов, не более 15 тысяч человек. Причем центры эти могли располагаться на базе библиотек, сельских школ, домов культуры и так далее. Номинации вы видите на экране. За проект можно было получить до 30 тысяч рублей. Ну и опять-таки приз для номинации «Двигайся больше, проживешь дольше», где каждый участник может выдвинуть на снискание премии человека, который своим примером продвигает здоровый образ жизни. Благотворительный фонд, который в 2006 году был создан российским предпринимателем Алишером Усмановым, называется «Искусство, наука и спорт». Это те направления, по которым работает фонд. Из программ же фонда фонд российский на всю Россию, его программы распространяются, хочется выделить две. Программа «Особый взгляд» и проект «С уверенностью в будущее». Особый взгляд поддерживает инновационные проекты, которые нацелены на адаптацию людей с нарушением зрения. Очень интересное на эту тему было интервью на сайте «Культуры Гранты России» от представительницы этого фонда, и она рассказывала, насколько увлеченно люди этим занимаются, делаются специальные спектакли для людей с ограничением зрения, спектакли в темноте, творческие мастер-классы проводятся, специальные экскурсии в музеях, аудиоспектакли, аудиокниги, тифлокомментарии к художественным мультипликационным фильмам создается, а также сейчас планируется внедрить в театры живое тифлокомментирование. И кроме того, у них есть информационный портал в интернете «Особый взгляд», где все материалы как в текстовом, так и в аудиоформате представлены. То есть вот такая направленность особая у этого проекта. Второй проект «С уверенностью в будущее» направлен уже на социализацию детей-сирот и подготовку их к самостоятельной жизни. Целевая группа – подростки от 11 до 18 лет. Правда, о грантовых конкурсах информации я пока не нахожу, полагаю, что поддерживаются отдельные проекты. И, наконец, еще один интересный источник финансирования. Фонд называется The Awesome Foundation, потрясающий, удивительный фонд. Это ежемесячные гранты на самые разнообразные проекты и идеи. Такое международное сообщество, в принципе, даже сайт, основной сайт, он англоязычный, поддерживает новые общественно значимые или просто интересные проекты в самых-самых разных сферах. Организаторы рады выдать грант проектам, которые, во-первых, осуществимы. Грант должен быть ощутимой поддержкой для развития проекта, общественно полезной, значимой, несомненно, и самое главное, просто потрясающий. Попечители формируют каждый месяц грант в $1000 и инвестируют в понравившийся проект. Все желающие оставляют заявку на грант на сайте, потом выбираются команды, и нужно будет лично презентовать свои идеи попечителям фонда, потом получаете грант.
Причем гранты абсолютно без встречных обязательств, никаких прав на ваш проект организация не предъявляет. И, как сказал один из попечителей, это микрогранты для микропроблесков гениальности. Сейчас появилось российское отделение фонда, и можно оформить заявку на русском языке и готовиться к потрясающим переменам. Вот я на этом останавливаюсь и от всей души желаю вам успешных проектов. Если у вас есть вопросы, постараюсь на них ответить. Все ли вам было понятно? Много ли фондов из тех, что я вам рассказала, были вам известны? Вас слышно. Ирина Альбертовна, спасибо за лекцию. Какие-то фонды нам, конечно, уже были работодатели, какие-то в первый раз слышим. Но смотрю, и наши республиканские библиотеки также во многих принимали участие и побеждали. Дает надежду, что если мы обратимся к этим грантодателям, может быть, что-то и у нас получится. Я просто уверена, именно поэтому я вот эти примеры по проектам вам и показывала. Именно потому, что возможность эти гранты получить. На самом деле за пределами нашей презентации осталось огромное количество всевозможных грантодающих фондов, о которых не стала рассказывать, и ограничения по времени, и потом бывает, они то объявляются в гранты какие-то, то оказывают поддержку, то не оказывают. Так, например, фонд экологический имени Вернадского, да, или фонд Дмитрия Лихачева, русский фонд, Российский фонд федеральный научных исследований и так далее. Множество фондов. Я полагаю, что у вас все получится, можно обращаться. Если заявки не проходят первый раз, можно пытаться еще раз и еще раз. Вот как раз в тех вебинарах, которые размещены на сайте гранты культуры, культура гранты России, как раз очень хорошо об этом говорится. Есть рассказы тех, кто непосредственно получал гранты, о том, как они первый раз не получили поддержку, отправили во второй раз, в другой фонд, подработали, доработали, снова отправили. И в конце концов, вуаля, грант в кармане. Так. Какие-то вопросы у вас будут? Скажите, пожалуйста, а вот национальная библиотека Республики Коми, кроме вот гранта президентского гранта, каких-то малых грантах побеждала и заявлялась куда-то, поддерживали нас? Поддерживали. Мы в свое время и в конкурсе «Северная мозаика» участвовала, поддерживали. Вот, ну вот я говорила, фонд «Добрый город Петербург» оказал поддержку нам. На самом деле, вот даже сегодня у нас было с утра поздравление, и Ольга Рудольфовна, наша директор, сказала, что республика вот в прошедший год получила огромное количество грантов, библиотечные именно проекты проходили. Поэтому вот не только у нас, вообще по всей республике гранты как-то достаточно хорошо сейчас пошли. Наверное, все-таки мы научились их писать. Я полагаю, что, это я так полагаю, что можно, наверное, будет сделать, просто поговорить с теми, кто сами эти гранты написал, чьи проекты сейчас реализовываются, непосредственно собраться и поговорить с ними, провести с ними семинар. То есть даже с нашими коллегами из нашей библиотеки, из юношеской библиотеки, из библиотеки Брайля, Маршака и так далее. Я вам такую коварную штуку предлагаю, попросить наше руководство это сделать. Вопросы? Ирина, большое спасибо за беседу. Я думаю, что сегодня вот в этот день библиотек мы начали такой вот именно онлайн беседу, онлайн-конференцию. И думаю, что в дальнейшем мы вот к этой форме работы будем прибегать. А может быть, вы нам тогда и в национальной библиотеке организуете вот встречи
теми, кто эти гранты получил. Да, и успешно, и самое главное, как эти гранты реализуются, потому что вот в национальном проекте 6 библиотек поддержаны, и, конечно, мы нуждаемся в том, чтобы нам рассказали, как они это сделали, поделились своим опытом. Да, вот уже когда у нас с вами была договоренность об этом семинаре, уже когда уже в принципе мы уже должны были встретиться, мне вот такая идея тоже в голову пришла, я думаю, почему бы так вот, надо было тоже, наверное, подключить наших коллег. Это было бы намного интереснее, когда практически какой-то опыт. Но я думаю, что это все будет возможно, только не говорите, что это я вам посоветовала. Они сами додумались до этого. Очень хорошо. Хорошо, Татьяна Александровна, коллеги, большое вам хорошего вам платформного семинара дальнейшего, успехов во всех ваших начинаниях, грантовых начинаниях и во всем, во всем, во всем. С праздником, всего доброго, до встречи, до свидания. До встречи.